5 лесов з боку. Я на першу ногу. Спортую на 5. Значит, на 1. Вообще, чё не можем, брат. Вообще. О курва. Езу. Кто-то проводит. Добже, Меркел. Написал им то. Ерки. Я тут не был, я не выступал. Какая сэр, кто у нас? Тара, то я в клубе, два логистики провожаю и не говорю. Не рджаешь? Да, не, зато... О, я сюда! Кто видел Макграба? Dobra, jeszcze nie dojechaliśmy do końca. No akurat ją zamieniłem za plecami. Ja pierdolę. Kurwa, Space Engineers normalnie. Naprawdę my kurwa w ten kosmos polecimy kiedyś. Co, ten będzie szybciej? Kurwa, nie pierdolcie już. Cicho.